Bonjour mes chers amis, je suis très ravie de vous retrouver. Je m'appelle Olga, je suis prof diplômée de la langue française. C'est une chaîne où nous apprenons le français simple. Le sujet d'aujourd'hui, c'est le pronom impersonnel et les cas où nous pouvons l'utiliser. Здравствуйте, уважаемые друзья, меня зовут Ольга, я дипломированный учитель французского языка. Я рада вас приветствовать на канале, где мы изучаем французский язык. Тема сегодняшнего урока – это безличное местоимение «il» и случай его употребления. Сегодня мы научимся спрашивать или сообщать время на французском языке, описывать погоду и оценивать факты фразами, например, «это важно знать», «il est important de savoir», или «мне кажется», «il me semble». Во всех этих предложениях участвуют безличные местоимения «il», но все по порядку. Начнем с того, что переводить дословно фразы с русского языка на иностранный или наоборот бессмысленно. Есть вероятность, что нас не поймут, поэтому фразы типа «жарко», «il fait chaud», «сейчас 2 часа», «il est 2 heures» или «il est important de savoir» мы будем переводить, опираясь на правила французской грамматики, а они, поверьте, не всегда совпадают с нашими. Во французском предложении, как мы уже говорили не однажды, фиксированный порядок слов, и за подлежащим всегда следует сказуемое. Следовательно, в предложении должно быть и подлежащее, тот, кто совершил действие, и само действие. Например, «Il regarde la télé». В данном предложении есть подлежащее, тот, кто совершил действие «il», или само действие «regarde». Кстати, обратите внимание, местоимение «il» в этом предложении используется в своем прямом значении, то есть «он». А вот в предложении типа «il fait chaud», жарко, сейчас 2 часа, или 2 heures, или «il est important de savoir», это важно знать. Нет ни того, кто сделал действие, да и самого действия нет. Поэтому эти предложения мы переводим с дополнительными словами. И одно из них местоимение «il», которое никак не переводится и несет функцию безличного местоимения, то есть местоимение без лица. Рассмотрим более подробнее. Когда мы хотим сообщить, который час, мы начинаем предложение со слов «il est», которые на французский язык никак не переводятся. Предлагаю попробовать сообщить на французском языке который час, повторяя за диктором. Тем, кто уже знает французский числительный, будет проще это сделать. Итак, слушаем и повторяем. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Les heures. Les heures. Il est 1 heure. Il est 1 heure. Il est 3 heures. Il est 3 heures. Il est 6 heures. Il est 6 heures. Il est 9 heures. Il est 9 heures. Il est midi. Il est midi. Après-midi. Après-midi. Il est 13 heures. Il est 13 heures. Il est 15 heures. Il est 15 heures. Il est 18 heures. Il est 18 heures. Il est 21 heures. Il est 21 heures. Il est minuit. Il est minuit. Les minutes. Les minutes. Il est 6h10. Il est 6h10. Il est 6h20. Il est 6h20. Il est 7h moins 20.
Il est 7h moins 20. Il est 7h moins 10. Il est 7h moins 10. Il est 7h15. Il est 7h15. Il est 7h30. Il est 7h30. Il est 8h moins le quart. Il est 8h moins le quart. Надеюсь, у вас получилось. С помощью безличного местоимения «или» можно также описать погоду. Прежде чем продолжить, напоминаю, если вы находите мои уроки полезными для себя, подписывайтесь на мой канал. Вот несколько предложений, с помощью которых мы можем описать погоду. Quel temps fait-il? Quel temps fait-il? Il pleut. Il pleut. Il neige. Il neige. Il y a du soleil. Il y a du soleil. Il y a du vent. Il y a du vent. Il fait froid. Il fait froid. Il fait chaud. Il fait chaud. Il fait beau. Il fait beau. Кстати, интересный факт. Во французском языке есть глаголы, которые могут употребляться только с безличным местоимением «il». Например, во фразе «il pleut» глагол pleuvoir может употребляться только с безличным местоимением «il». Или словосочетание «il faut» – «надо». Глагол falloir может употребляться только с местоимением «il». В общем-то, нет смысла произносить его с другим местоимением, и мы не можем сказать «je pleut» или «je faut». И, наконец, третий случай, когда мы можем употреблять безличное местоимение «il». Это как бы оценка ситуации. Например, важно знать, что, или нужно сделать, или мне кажется. Как и в прошлых предложениях, в этих словосочетаниях отсутствует подлежащее, и мы его заменяем уже знакомым нам безличным местоимением «il». А в качестве сказуемого могут выступать или безличные глаголы типа «falloir», как в сочетании «il faut» – «надо», а иногда глагол «être», согласованный с местоимением «il» в форме. И получается уже знакомый нам словосочетание «или». Некоторые обычные глаголы, которые мы употребляем в полноценном предложении, выступают в роли безличного сказуемого. Давайте рассмотрим некоторые примеры подобных конструкций. Il faut – надо. Имеется в виду надо что-то сделать. Il faut. Il est important de. Важно, следует, надлежит что-то сделать. Il est important de. Il est nécessaire de. Необходимо что-то сделать. Il est nécessaire de. Il est temps de. Пора, время пришло что-то сделать. Il est temps de. Il est possible de. Возможно что-то сделать. Il est possible de. Il est impossible de. Невозможно. Il est impossible de. И, наконец, il s'agit de. Речь идет о. Il s'agit de. Это всего лишь некоторые примеры. Посмотрим, как они выглядят в предложениях. Il est temps de parler français. Пора говорить на французском языке. Il est temps de parler français. Il s'agit d'un voyage en France. Речь идет о путешествии во Францию. Il s'agit d'un voyage en France.
Надеюсь, этот урок был полезен для вас. Подписывайтесь на мой канал, и мы будем говорить на французском языке. Merci à vous et à bientôt.